Ледовый приветствует Олега. Здравствуйте, Олег. Здравствуйте. И Стас сегодня с нами. Здравствуйте, здравствуйте. Стас, все, нам все интересно. Вы не часто здесь, да, в Ледовом, сейчас, по крайней не мере. Часто. Два года не стоял. Два года. Да, да, да. Два года был перерыв. Ну, по положительным причинам, да. И... Благодаря папе все-таки, да, как и первые шаги. Вы с папой делали конечно, первые шаги в хоккей. Конечно, конечно. А где вы встали на лед первый раз? На, вот. на бугу. На, на Спартаке. На, на, на Спартаке. Да. Привел папа вас в каком возрасте? Да. Да, в возрасте, наверное, 6 лет. 6 лет. А в секцию да. в 10 ты пошел. Да? А в секцию, да, когда открылся каток, сразу ты меня привел. Но я тогда занимался теннисом еще. Теннисом маленький, большим, большим. большим. А где вы в теннис играли? Где-то первый раз в теннис стукнули Тоже на Спартаке. Тоже на Спартаке? Наши летом собирались, играли в теннис, а зимой мы играли в хоккей. Там же теннисные корты, они есть сейчас, да? Да, но они уже, к сожалению, подустали. Да, очень подустали. Поэтому спортивная семья. Ну, меня за собой, ну, в теннис вы играли хорошо, участвовали на каких-то соревнованиях? профессионально занимался теннисом, да, до 10 лет. Да, я даже интересно. Да, ездил на чемпионаты Украины, и какой-то рейтинг был? Где-то вы по рейтингу да, находились? Да, в рейтинге, но я в топ-60, наверное, был до 11 лет. В рейтинге до 11 лет. То есть, ну, как интересно. Так, позанимались теннисом, потом попробовали коньки и коньки, хоккей. Да, меня переманили. переманили. Выиграл, я да? Я сначала пришел на хоккей для тенниса. То есть, меня отец отправил на хоккей, чтобы я в теннисе был сильнее физически. Да. Так получилось, что у меня просто хоккей переманил в конечном итоге, и я сделал выбор в сторону хоккея. Ты смотри, интересно. Да. Потом в секцию, в секцию хоккея вы пришли. Да, к Виталию Григорьевичу Чигирю. К Виталию Григорьевичу Чигирю. Это да, на каток я, на порика еще, а виню Авеню или? Нет, здесь. Уже сюда. А, -а, -а Уже ну сюда. Первый каток на Айсовеню, а потом они одновременно появились. И да, да. здесь. И вы начали тренироваться да, здесь. Я активно начал заниматься здесь. Из хоккеистов кто с вами пошел потом дальше? До Донбасса, до сборной дошел? Денис Мостовой. Денис Мостовой, вы да. с ним вместе. Ну еще были ребята помоложе, Женя Радушный. Ратушный. Он с вами был, да, тогда? Он, он был да. в более младшей группе. То есть он младше нас на года три. На года три младше, в да? Группе, да. Ну, вот. вот. тогда было видно, что они талантные.